взяли, вчера вылез первый зуб. Нижний. Последние несколько дней она плохо спала, мы волновались и не понимали, в чем дело. А вчера зуб вышел, и сегодня она спала как убитая. Она начала есть протертую еду. Ну, конечно, больше всего она любит банан. Как? Вообще, мне кажется, она очень на тебя похожа. Кто? Ляля. Твоя внучка. Моя дочь, твоя внучка. У меня есть внучка. Ну, конечно, ей уже 7 месяцев. Скоро она приедет тебя навести. Да. Ее зовут Ляля. Мы зовем ее Ляля. А вообще она Лея. В честь моей мамы. Ты назвал ее в честь Масика. Какой ты молодец. Скоро, через 4 месяца, да, у тебя будет и внук. Маша беременна.